Всем привет, друзья, коллеги! Мы живем и работаем в городе Пинске, это Республика Беларусь, занимаемся строительством печей, каминов и барбекю. Мы после небольшого перерыва приехали на объект, так как у меня была поездка в Германию, а у Эдика была свадьба. Вот, и после небольшого перерыва мы снова приехали сюда и вот делаем вот такой вот черновой камин. Вот. В понедельник мы выложили низ, закрепили дверцу, вот, и хозяин показал нам такую картинку с интернета и максимально приблизить к реальности. Вот, и мы уже сделали в понедельник и подрезку, чтобы сегодня в среду. Так как вчера было 9 мая, мы вчера не работали, вот, взяли выходной, чтобы сделать такую подрезку. Если бы не станок, то нам бы пришлось бы туго. Вот. Также взяли дверцу и в нержавейку. Еще придумали вот таким вот саморезом по металлу крепить и нержавейку дверцы. Такой саморез кровельный для металлочерепицы, металлопрофиля. Мы снимаем и резинку, вот, и берем это биту и просто просверливаем, и так и получается закрепляется и нержавейка к рамке дверцы. Вот. Это очень и удобно. Почему? И потому что и не нужно менять сверла и не ломает сам этот болт. Очень хорошо. Дверца у нас будет призма. Вот здесь рамка дверцы. Вот такая она. Вот. Это есть стекло. Вот, а само стекло мы сняли, чтобы не побить его. Так, ну все. Сейчас Эдики намешал и шаствора. Вот, и сейчас будем мы выкладывать и дальше второй, третий ряд. Ну все, всем пока, ждите продолжения. Продолжаем дальше строительство нашего камина. Вот сделали опалубку для перемычки. Вот, приготовили арматуру. Вот. Сделали вот так вот. Сюда вот тяжет арматура. У нас тут и вторая перемычка, взятая на шпильке. Вот. Мы это еще приложим сюда базальтовый картон и с фольгой, чтобы защитить. Ну, мы там тоже и положили базальтовый картон, чтобы защитить перемычку, вот, от перегрева. Вот, сделали так. Эдик уже топочку помыл. Мы вот сделали слишком, как бы, сейчас скажу, раз, два, в 3 ряда и уже перекрыли. Нужно было еще один ряд поднять, но хозяин попросил по максимальному сделать низко. То мы сделали выход из камина в трубу. Мы сделали вот само хайло сплюснутое и широкое. Вот, мы уже пробовали затапливать. Вот, тяга на 95%. Немножко дым выбивает, но так как нет еще трубы, мы сделаем. Я думаю, что все в порядке будет. Вот. Все, оставайтесь с нами, ждите продолжения. Эдик сейчас готовит супер бетон. Вот, на перемычку. Мы добавляем еще клей ПВА. Вот, щебень промытый, все. Наш станочек. Все, мы залили перемычку. Вот. Повторюсь, здесь цемент, песок, щебень и клей ПВА. Вот, мы добавили. Посмотрим, как будет работать эта перемычка. Вот, также вот эти боковые щечки залили, положили базальтовый картон. Завтра нам осталось положить трубу и уже будем
запаливать камин. Посмотрим, как он потянет. Я немного сомневаюсь, потому что мало очень высота, но я думаю, что все в порядке будет. Потому что сделал широкую, но узкие втягивающие каналы, я думаю, будет все работать. Все, ждем завтра и делаем трубу. До новых встреч. Ну все, друзья, мы закончили свой камин. И вчера, как вы видели, мы сделали опалубку для перемычки, залили перемычку, сняли боковую опалубку, чтобы она быстрее подсохла. Оставили ее низ. Вот. Как подсохнет, сам уже хозяин снимет. Вот. И взяли гвозди 200, продели сквозь эти отверстия и также и сточили, и чтобы они были за лицо. И вот и сами концы мы приварили к уголку, а уголок закреплен на проволоке. Проволока и натянута и вставлена в просверленные отверстия вкладки. Вот. А в отверстие я ставил саморезы и намотал проволоку, так как дверца тяжелая, и чтобы ее не вырвало, чтобы она держалась мощно. Вот. Но сейчас будем пробовать. Я немного сомневаюсь, что будет хорошая тяга. Но сейчас Эдик будет запаливать, вот, и попробуем, снимем. Все. Ну все, Эдик начинает растапливать. Самый ответственный момент, вот, так как я уже говорил ранее, вот я сделал максимально низко дымосборник, вот, и попробуем сейчас, куда потянет, или в комнату, или в трубу. Так, ну вроде бы пока показывает хороший результат. Вот. Посмотрим. Вот, ну, как бы тянет. Разгорается. Вот как красиво лежит стеночки зуба. Вот, и боковые наклоненные стеночки. Вот. Вот. Ну вот и Эдик сомневался в тяге. Как думал, потянет или не потянет? Ну, потянет чего не прям. А ты был уверен 100%, да? Ну, не 100%, но сомнения были, да. И у меня тоже были сомнения. Ну, видите сами, вот мы и уже сплели бумагой, да. Главное полить и с сухими дровами. Вот. Чтобы была хорошая температура. Вот. И образовалась при этом тяга. Вот. И смотри, как пламя, заглянь туда, как пламя заходит. Да, все. Нагибается. Работает, все, отлично. Вот. Съездил в Германию, вот. Немножко применил немецкую технологию, вот. Кое-что там и подсмотрел, вот. Ну и все. И как видите сами, вот толщина дымосборника, я скажу, видите сами, 1, 2, 3 кирпича. Вот. И как здесь сделать канал, и чтобы было низко, и плюс работало. Вот. Да, чтобы все в порядке было. Все. Ну все, друзья, коллеги, мы закончили строительство и затопили камин. Кому понравилось, и ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и заходите в мои группы в Одноклассниках и в ВКонтактах, а также на мой сайт печное-дело.бай. И как всегда с вами печное дело с нами. До новых встреч, до свидания.